Всем привет! Представляем бензопилу Echo CS270WES. Родина бренда – Япония. Это чрезвычайно легкая, но мощная модель бытового класса. Ее вес чуть больше 3 кг, работает от двухтактного двигателя мощностью 1,3 лошадиной силы. Благодаря компактному корпусу и короткой шине на 12 дюймов пила маневренна и удобна в обращении. С ее помощью можно обрезать ветки на садовых деревьях, заготавливать дрова. Для комфорта оператора предусмотрена система гашения вибрации и облегченный запуск. Цепь смазывается автоматически. Подачу масла можно регулировать в зависимости от вида древесины. В случае обратного удара моментально срабатывает тормоз цепи. Вы не забывайте, что мы рекомендуем только качественную технику.